Доброго вечора. Телекомпанія до «Німецька хвиля знаходиться в предвиборчому штабі опозиційної платформи за життя. Ми ведемо пряму трансляцію. Я кореспондентка Олександра Індюкова, і сьогодні ми будемо говорити про попередні результати Екзітполів з Вадимом Рабіновичем. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що погодились на це інтерв'ю. Перше питання: як ви оцінюєте оці перші результати? Опозиційна платформа за життя має 11, приблизно з половиною відсотків голосів. Я думаю, що. Это результаты Экзит-пулов. Они еще поменяются в положительную для нас пользу в сторону, потому что всегда, знаете, в стране не все так просто, и потом люди боятся говорить те, которые за нас голосуют, что они будут голосовать за оппозицию. В любом случае мы стали второй партией страны, это уже всем понятно. Мы в этом забеге получили серебряные медали. Мы провели тяжелейшую кампанию, потому что против нас работала и власть, и оппозиция. Но, тем не менее, второй результат неплохой. Я думаю, что мы еще улучшим свои позиции. И мне кажется, что в парламент мы, наша фракция будет насчитывать около 70 человек. В 12,5% это 70 людей, Нет, или 33 там? Введем. Я думаю, что мы еще человек 25 проведем мажоритарщик. Сколько вы рассчитывали отримать в результате этих выборов? Вы знаете, вот я много лет занимаюсь выборами, нельзя вот так вот себе на что-то Надо работать до конца. А сколько будет, столько будет. Вот так получили, сколько думали. У нас были сомнения у наших политтехнологов от 12 до 18 процентов. Вот примерно в этом разбросе, я думаю, мы и получим. Сколько голосов отщепнуло от від вас оппозиционный блок? Вы знаете, и партия оппозиционный блок, и партия Шария, это, это, работающие на этом э, фронте, они, конечно же, работали практически, вся их идеология была только против нас. Они ничего не говорили, ничего не предлагали, они получили э, ответ. Но, конечно, в общем сложности, где-то 5% они примерно вдвоем от нас оторвали. Ну, как знаете, что я могу сказать? Всегда есть какое-то такое несчастье. Вот у нас такое. Я понимаю, что не точных результатов, но вы, вы, вы думали про то, какую оппозицию вы будете в парламенте, какую? Вы знаете, мы будем э, любому шагу к миру помогать. Если партия Зеленского будет вести нас к миру, мы с удовольствием вам будем помогать. Если она будут вести к нормальным торговым отношениям со всеми странами, мы будем помогать. Если нас опять будут вести как Порошенко в бездну в войну, в нищету, в воровство, в голод. Но мы будем в жесточайшей оппозиции. Вот теперь и посмотрим. За кресло мы не гонимся, мы понимаем прекрасную ситуацию, знаем все. Но мы вторая партия в стране, я думаю, что в любом демократическом государстве вторая партия в парламенте имеет какие-то рычаги. Если мы опять превращаемся в Северную Корею, ну, значит так и будет. Как вы думаете, на какие посады вы можете рассчитывать, если ну, вы другая партия в Украине, так? вы можете на что-то Приведу пример. При э, тиране Януковича оппозиция имела 13 комитетов. При демократическом режиме Порошенко оппозиция имела 0 комитетов. Вы не поверите, 0. В оппозиции не было ни одного рычага, это невозможно в той Европе, в которой они якобы нас ведут. Куда нас ведет Зеленский, не знает никто. Мы выбрали кота в мешке, может он нас ведет в Европу, может в Азию. Поэтому вот одна из лакмусовых бумажек, мы посмотрим разделение комитетов. Если опять будет узурпация власти, новой уже, только уже не Порошенковская, а Зеленковская, ну, значит, так оно и будет. Если мы поднимемся на предыдущие результаты экзит скажите, пожалуйста, что означают результаты этих выборов? в глобальном смысле? Ну, глобально страна хотела, в первую очередь, перезагрузки элиты, потому что уже одни и те же лица 25 лет правят страной. Это должно было когда-то закончиться. Это во всех странах такое происходит, когда, тем более, когда экономическая и политическая ситуация очень, очень нехорошая. Второе, что люди хотят мира, потому что, несмотря на ну, полное, так сказать, шельмование нашей партии со всех сторон, огромное количество людей, уже сегодня 2,5 миллиона уже подтвержденных, я думаю, будет где-то 2 800, проголосовало за нашу партию. Это очень много. По регионах, как вы думаете, какой регион вас больше за все поддерживал? Я так вижу, что в Харькове вас минували. Ну, я маю на увазі дільниці, що відбувалося в Одесі, що відбувалося в Маріуполі, що відбувалося в Донецькій, в Луганській області. Харків, где мэр поддерживал поблок и шел в нем. Одесса, Мариуполь, Донец, Луганск, в этих городах за всю придурную кампанию нам не дали поставить ни одного викборда. Мало того, десятки тысяч бигбордов были развешаны с фальшивыми выступлениями моими, бойко и другими. Такого не было, я думаю, вообще никогда в истории на европейском континенте. Никаких мер не было, они считали, что они этим победят. Ну и что? И что одесситы, харьковчане, все они все это, и дали ответ вот им всем. Да, мы были в тяжелейшей ситуации, да, нам было сложнее всех, да, в наших ключевых регионах нам не давали вести агитацию. У нас э, почти 82 нападения на наших э, агитаторов, очень много неприятностей всяких. Ну и что? Мы идем вперед с открытым забралом, смотрим оптимистично на будущее. Я думаю, что мы очень хорошо провели кампанию, не подведем своих избирателей. До речи, мы намагались в Киеве везти ваши билборды, и мы почти ни одного не нашли. В Киеве тоже была какая-то проблема за В Киеве была проблема с размещением тоже, но и не было поддельных никаких в Киеве, а поддельные именно Харьков, Одесса, Днепропетровск, Донецк, Мариуполь. Вот там вот действительно, где наши оппоненты Саповлока, они повели очень некрасивую кампанию. Я дуже да, мы... я говорил им, что немножко пройдет кампания, она будет в глаза как-то смотреть, но они не понимают. Доволі резонансні заяви пролунали під час підсумкової прес-конференції по завершенню сьогоднішніх виборів з боку пана Медведчука. Посилення співпраці з Росією. Як ви можете це прокоментувати? Що це означає для людей? Ви знаєте? Я слухав виступлення возле Білого дому кілька днів назад президента Польщі. Он сказав, я хочу улучшать отношения з Росії. Трамп говорить, і я хочу. Я слухав виступлення Макрона. который сказал, что я хочу улучшать отношения с Россией и еду на, в Россию на э, праздник. И то же самое и Меркель, она все время как бы старается балансировать немножко и удерживать баланс. Почему мы должны за все рассчитываться? Мы 11 миллиардов потеряли на торговлю с Россией, а их заменила Европа и Америка. И не, они не перестали торговать, они увеличили объемы. А мы в нищете, в голоде и должны это теперь покупать непонятно зачем дорогой газ и быть на острее чего. Поэтому отношения должны быть прагматические. Экономика любит экономику. Нам надо дешевле покупать для своего народа и дороже продавать товары, производимые в Украине. Вместо этого что мы делаем? Покупаем неизвестно зачем тот же самый русский газ на границе со Швейцарией. В два раза дороже, но это патриотично было у Порошенко. Поэтому вот это безумие экономическое привело к обнищанию людей. Вот это надо прекратить, и Медведчук об этом сказал. В парламент заходит рекордный, рекордная кількість людей, которые вообще не были в политике, вообще не были в системе. Что вы на это скажете? Что это будет за парламент, враховуючи этот фактор? Вы знаете, вы какие, я не знаете, какой будет парламент по одной простой причине. В партии Зеленского одна треть безработных вообще людей, которых они взяли, они вообще... У вас нет? У нас безработных нет, у нас все трудоустроены. Вот. Что это будет дальше, мы не знаем. Мы купили кота в мешке, выбрали его. Причем мы даже не знаем, кот ли там мы мешок скорее купили, да. что там будет, выйдет ли оттуда джин мира, джин войны, джин разрушения, или опять тотальной там, кражи, мы ведь ничего этого не знаем, мы просто, ну, как бы, надоело старое, поэтому народ проголосовал за новое, я по-человечески людей понимаю, ну, а по-экономически очень плохо, потому что креативные идеи, которые пока предлагает новая команда в экономике, в политике, креативные идеи, ими тяжело обогревать дома и кушать их тяжело. Вот когда придет время к холодильнику, мы и посмотрим. Вы особо старады, чей у вас острах, чей какой-то план, ну, ваши особистые чувства от сегодняшнего результата? Ну, знаете, как любой политик, я работал на победу, и мы победили. Мы прошли в парламент, мы вторая партия в стране. А то, что каждому политику хочется выступить еще лучше, ну, это естественно, как любому спортсмену. Но то, что нам доверило такое количество людей, это очень здорово, это много, и это хорошо, потому что, ну, я не думаю, что в какой-то стране Европе было такое антидемократическое, ну, невероятная по как бы, насилию и хамству предвыборная кампания. Наши каналы обстреливались с и президент даже не полслова по сегодняшний день не сказал об этом. Не выразил поддержку ничего, угрожают только на Ну, до речи, кандидаты от партии Зеленского тоже обстреливали, там, что-то ему спаливали. Обстреливали. Нет, я не видел, что... Я не желаю, кстати, Зеленского, но я просто хочу сказать, что президент европейской страны, когда телеканал в центре его столицы обстрел... из гранатомета обстрелил, хотя бы должен какое-то заявление сделать. У нас на допросы вызывают пока только журналистов, а не, кого... не прошлую команду, как обещали. 12 журналистов канала Ньюс Ван из 112 находились на допросе. Поэтому, что вам сказать? Люди новые, а методы старые. Дуже дякую. Я, Я нагадываю, что это было прямое включение с Вадимом Рабиновичем. Компания «Дующий находится в штабе в Пресвпресштабі опозиційної платформи за життя, і ми ведемо пряму трансляцію. тільки ми говорили з Вадимом Робіновичем про попередні результати сьогоднішніх виборів. Я нагадую, що опозиційна платформа за життя має приблизно за попередніми підрахунками 11,5% голосів. Наступна Прес-конференція в прес-центрі опозиційної платформи за життя відбудеться приблизно через півтори години. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати ці включення і будемо вже говорити про результати екзитполів за станом на восьму годину вечора. З вами була Олександра Індюхова, це телекомпанія Дочі Велі, і це було пряме включення з прес-штабу опозиційної платформи за життя.